Детское радио представляет. Соседи по планете. Мы живем в большом и красивом мире. Имя миру нашему Земля. Здесь у каждого есть своя квартира. Норка, гнездышко или конура. Твердо ты слова запомни эти. Друг для друга мы всегда соседи. И чтоб мирно нам существовать, нужно больше друг о друге знать. Нужно больше друг о друге знать. Начало Нового года, еще зима в разгаре, январь на дворе, а синицы уже радостно-радостно поют. Звонкие голоса звенят среди зимнего парка. Чему вы так рады, синицы? Солнышку радуемся. День прибывает, становится длиннее, солнце светит ярче, а значит, скоро весна. Как же тут не радоваться? Какие вы молодцы! Вокруг все так уныло, морозно и мрачно, а веселые синицы уже весну зовут. Песенка такая звонкая, тинь-тинь-тинь, словно серебряные колокольчики переливаются. А нарядные какие! Перышки на крыльях и на хвосте темно-синие. Брюшко и грудка ярко-желтые с черным галстуком. Щечки белые, а на голове черная шапочка. Чем птица старше, тем шапочка больше. У синицы крепкие лапы с длинными загнутыми коготками. Уцепившись ими за ветку, птица может повиснуть вниз спиной, а может склевывать добычу прямо на лету. Настоящие акробаты. А вот летают синицы неважно. Больших открытых пространств избегают, предпочитая держаться опушек леса, кустарников и парковых аллей. Мы живем в лиственных лесах, в зарослях по берегам рек, в рощах и парках почти по всей Европе, в Азии и даже в Северной Африке. Мы оседлые птицы и кочуем лишь зимой в поисках корма. Но весной обязательно возвращаемся домой. Синица веселая, любопытная и подвижная птица. Ни секунды не может посидеть на месте. Всюду ей нужно сунуть свой нос, все высмотреть и потрогать. Я не просто любопытствую, я добываю себе корм. В мороз, чтобы не замерзнуть, мне надо есть даже больше, чем летом. Люблю желуди, замерзшие ягоды. Могу ловко расклевать шишку ели или сосны. В городах не боюсь обследовать балконы и лоджии жилых домов, чтобы поживиться хранящимися там продуктами: маслом, салом, творогом. У меня отличный аппетит. Но основная моя пища все-таки насекомые. Это всякие жучки, червячки, короеды, пауки, клопы, гусеницы. Не только летом, но и зимой. В трещинах коры деревьев я отыскиваю притаившихся до весны и оцепеневших от холода насекомых, их яйца и личинки. Каждая синица съедает в день вредных насекомых столько же, сколько весит сама. А зимой и того больше. А уж как вам приходится потрудиться, чтобы прокормить птенцов? Это большая работа! Сначала надо найти укромное место в лесу, в большом парке или заросшем саду. Гнезда мы устраиваем в дуплах или под крышами заброшенных строений. Строим гнездо из тонких веточек, сухих стебельков травы, мха. Внутри устраиваем мягкую перину из конского волоса, шерстинок, перьев, паутины, мягких чешуек сосны и березы. Обычно синица-мама откладывает 10-15 яиц. Они белые и сплошь усыпаны коричневыми веснушками. Когда птенцы вылупятся, то мы, родители, выкармливаем детей сообща целых 20 дней. За лето мы выводим птенцов дважды. Чтобы прокормить свое голодное и прожорливое семейство мелкими насекомыми, синицам приходится приносить корм 350 раз в день. За время, пока дети подрастут, родители должны принести им больше 7000 насекомых. Это ли не труд? Сложно даже представить, какое огромное количество вредных насекомых уничтожают синицы.
Вы очень полезные птицы и вполне заслуживаете уважения со стороны человека. Люди заботятся о нас. В садах и парках вешают домики-синичники, чтобы нам было удобнее жить и растить потомство. Но самое большое спасибо людям за кормушки холодной зимой. Мы не боимся мороза, но от голода слабеем и можем погибнуть. Кормушки нас очень здорово выручают. Многие люди пытаются держать синиц в клетках, ведь любопытную птичку легко поймать в западню. Но синицы очень упорно борются за свою свободу. Они мечутся по клетке, пытаются выдолбить прутья, ищут щели, в которые могут пролезть. Никогда они не становятся ручными и ведут себя агрессивно и довольно злобно. И хотя синицы прекрасно поют, лучше не держать в клетке эту свободолюбивую птаху. Пожалуйста, не сажайте нас в клетки. Лучше сделайте кормушку у своего окна, и мы с удовольствием будем радовать вас своими песнями.